Устранение стука в переднем суппорте с заменой колодок на Chevrolet Epica. У нас такая проблема при езде по брусчатке, по неровностям. Отчетливо слышно, как тарахтит у нас передний суппорт. Ну, то есть два суппорта тарахтят, что справа, что слева. Какая причина? Сейчас мы покажем. Сразу поменяем новые колодочки. Хотя колодки тут и есть свежие, не так давно их меняли. Утапливаем цилиндр суппорта. Утопили. Снизу ключом на 14 отворачиваем болт. Поднимаем вверх. Причина, из-за чего может стучать суппорт. Может стучать в направляющей. В направляющей можно специальную смазочку набить, уплотнить направляющую. Но у нас, в принципе, тут в пределах разумного. Как видим, аж выбило место. Стучит у нас, то есть сам цилиндр получается у нас. Здесь вот этот стук мы уберем за счет того, что кусок паранита вырежем с паранита пластинку, подложим, и стука у нас этого не будет. Берем кусок паранита, вот такой, не сильно тонкий, не сильно толстый, такой, полмиллиметра приблизительно. Обрисовываем колодочку. Я так часто делаю, и стук устраняется. Обрисовали. Сейчас вырежем и под наружную колодку подложим. Когда меняем колодки, смотрим на состояние вот этих пружинок, потому что часто в посадочном месте стучат колодки. Ну, здесь в нашем случае плотно они зашли. В пружинках стучать они не будут. Ну а здесь суппорт тяжелый. Поэтому мы подкладываем, вырезали кусок паранита. Немножко поправим. Поставили паранит и ставим цилиндр на место. Хватает от замены до замены. Есть, закрутил. Каждая замена колодок можно паранит вырезать, подкладывать, и будет смягчать намного, так как суппорт у нас имеет вес, и на ямках он немножко неприятный звук создает. Паранит будет этот звук сглаживать. Не забываем после замены понажимать на тормоза. Кому видео будет полезным, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.